вариант хуярил шлагбаум. Молодец. Вика, молодец. Стой. В российской истории еще не наступило, дорогие друзья. И особенно его команды. Да, это нам еще предстоит с вами разбираться, и в том числе на военном. Тщательно называют друг друга. Михаил к нам, Александр дозвонился. Здравствуйте. Твою мать, сука! Давай тормознем. Да, тормозни немного. Смотри, там аж летело. Тихо. Подожди. Ну ты что, знала дядю Ник? Блин.
ой. Да потому что не, тащится. Ой, а этот ты весь эти собрал. Вот смотри, та фура и эта фура, вот это, этого мудака, блядь. Ближайшей ночью. И, в общем-то, в этом часе, друзья, Четко. Thank you.